По оценке самих правоохранителей, сегодня уровень безопасности в Одессе, если брать десятибальную шкалу, находится где-то на уровне 5 баллов. Э, убийства, грабежи, незаконный оборот оружия, наркотиков, а также кражи из э, квартир и из машин. Как на фоне всего этого сделать свою жизнь немного безопаснее, говорим сегодня в студии. Здравствуйте, с вами «Вечер на седьмом». В студии для вас работает Сергей Бандур, а в гостях у меня... Заместитель начальника управления полиции охраны в Одесской области полковник полиции Шишеменко Игорь Николаевич. Здравствуйте. Добрый вечер. Для начала, прежде чем мы начнем говорить на тему нашего сегодняшнего эфира, а звучит она как квартира под охрану роскошь или жесткая необходимость, я предлагаю нам с вами, а также нашим телезрителям посмотреть кратный, краткий вводный сюжет моих коллег о криминогенной обстановке сегодня в городе. Одесса криминальная, не самое лесное звание нашего города, которое, тем не менее, все чаще фигурирует в новостных сводках. Уровень преступности в Южной Пальмире за минувший год существенно пошел в рост. Вот картина по особо тяжким преступлениям. Киевский район. Количество убийств и разбоев увеличилось на 22%. Со 159 до 194. Малиновский район. Рост 59,2%. С 98 до 156. Приморский район. 480 1 против 154 за 2015. Суворовский район. Здесь всего за год грабить и убивать стали на 300% чаще. 172 особо тяжких преступления в 2016 против 56 в 2015. -м. А вот статистика за январь уже года этого. 1692 уголовных преступления по городу. Общая динамика пошла на убыль, но количество краж квартирных и из автомобилей растет. А ведь скоро майские праздники и следующий за ними курорт. Сезон, время пикового разгула преступности в и так неспокойном приморском городе. Так что вопрос целостности недвижимого имущества и безопасности личной снова становится приоритетным. Итак, квартира под охрану, это ж, э, роскошь или жесткая необходимость? Именно об этом говорим в студии с нашим гостем. Э, патрульная э, полиция охраны. что это за структура, чем она занимается, какие функции? Кратко, расскажите. Полиция охраны — это орган полиции, который занимается охраной на договорных отношениях. Мы охраняем любые объекты, любые грузы, сопровождения, инкассации. От особо важных объектов, которые мы охраняем, это объекты жизнеобеспечения, до того, что ближе к каждому человеку к телу. Это его квартира. Это самое то, что... и это данные говорят о том, что количество квартирных краж увеличивается. Почему оно увеличивается? Если за прошлый год в среднем было, ну, в среднем берем по год, где-то 350-360 квартирных краж в месяц. Это десятка, десятка получается в день квартир. В этом году количество раскрытий квартирных краж увеличилось, но количество квартирных краж тоже увеличилось. Но это социальные вопросы, которые не зависят от полиции, наверное, почему люди воруют. А о том, что полиция стала больше раскрывать, это только плюс, наверное. Но действительно, январь-февраль показал, что количество квартирных красных... Ну, обычно в январе их и так много, потому что праздники... Но опять же, да, новогодние длинные праздники. Длинные праздники, уезды, это да, это еще не показатель. До конца года оно может и выровняться. В чем является необходимость, наверное это не роскошь, да? Само проникновение в жилье неприятно для человека. Когда кто-то там залез, роется, поломались замки, двери, эти окна, и перерывает ваше белье, ищет там деньги, ценности. И то, что человек на себе купил, оно бывает не столько украли, сколько там насвинячили. Еще вот это неприятно. За прошлый год мы Приняли под охрану 1600 квартир. Увеличили на это. Это уже 1600 человек потенциально могут быть защищены от этих квартирных злодеев. Очень большое покрытие идет, это особенно город. Люди понимают, что надеяться на то, что найдут ваши вещи. Это ну, процент раскрываемости квартир в этом году доходит до 16%. Это всего 16% ловят и находят? Раскрытых. То, что ловят по горячим следам, это процент э, даже ну, ну, чуть ниже. В основном ловятся по горячим следам, mm -hmm. если преступника задержали. Те, которые не задержали, потом процент раскрываемости очень низкий. И то, что вы вот показали данные, э, работают в основном по тяжким преступлениям. Квартирные кражи не относятся к тяжким преступлениям. И если какой-то резонанс, то все действуют на какие-то резонансные убийства, разбои, грабежи. Ну, да, А да, квартиры как бы чуть позже остаются. Поэтому здесь каждый гражданин должен о себе позаботиться. Существует масса э, методов, как защитить свое жилье. Я всегда говорю, это хорошие отношения с соседями, друг за другом присматривать за жильем их ним. Это замки в подъездах. Ну, решетки не спасают, потому что решетки снимают, перекусывают и. Ну, это, скажем так, такие э, пассивные виды охраны. Вот да. э, насколько я знаю, сейчас проходит э, социальная акция квартира под охрану. Предлагаются какие-то льготные условия, на которых граждане могут заключить с вами договор. Э, становится жилье на охранную сигнализацию. Там уже следит за этим диспетчер на пульте, и чуть что приезжает оперативно... группа э, да. Группа, если, наверное, группа задержания да? приезжает. Эта акция начнется 15 марта и будет идти всего лишь 15 дней. Она называется социальная. Она относится только к квартирам, не к элитному жилью, когда квартиры в элитных домах там, в два яруса и более, к домам частным. Они туда не попадают. Это только социальная акция потому что мы делаем, человек покупает оборудование, которое мы закупаем, потом мы делаем монтажные работы со стоимостью только 50%. А для участников боевых действий участники АТО скидка идет 75%. Мы делаем, ну, не беря полностью этой всей стоимости. Потому называется и социальная. Если мы будем говорить о цифрах, сколько будет стоить, то есть я понимаю, это направлено на как раз широкого потребителя. То есть, у нас рядовой одессит, это, в принципе, человек, который живет в Сталинке или в Хрущевке, у которого окна выходят... На среднего выходят... гражданина, да. который работает, получает какую-то зарплату и может себе позволить это. Какая вот стоимость поставить под охрану, допустим, двухкомнатную квартиру в той же Хрущевке, где. Есть и окна, есть и дверь. Лезут через окна, лезут через двери, лезут на 19 этажи 22-этажных домов, лезут везде. Значит, самый, конечно, популярный вид э, залезаний – это хрущевки. У нас хрущевок очень много в Одессе. Причем хрущевки стоят не только в таких улицах, где освещение, люди ходят, а и ну, более такие ск... э, тихие районы, где… Э, Рабочие поселки, так называемые. Ну, это сложно разграничить на самом деле, да. потому что где у нас э, темно и ходят люди, иногда это можно встретить в очень неожиданных местах, даже в самом центре города, ну, к сожалению. так, да. Значит, старт квартиры, чтобы ее поставить под охрану, мы берем всегда от однокомнатной квартиры, mm -hmm. это порядка 6 тысяч гривен человек должен иметь. Для того, чтобы купить это, все мы оборудуем, и потом он, платя нам обонплату 180 гривен в месяц, mm -hmm. считает, что мы его защищаем для того, чтобы защитить себя, надо поставить датчики, ну, на самые уязвимые места. Э, специалист подскажет, расскажет. Если возникают моменты, но они в таких социальных акциях не возникают, когда, ну, шикарные ремонты, там надо ставить супер какие-то датчики дорогие. Mm -hmm. Обычно у людей, которые попадают под эту акцию, можно спокойно поставить не сильно дорогие датчики, но надежные, не сильно там навороченную аппаратуру, но тоже надежную нашего украинского производства, которая будет шикарно работать. И э, этом, когда люди уже понимают здесь, как э, машина без наворотов, и когда человеку потом объясняют, что можно еще навернуть туда, что можно СМС контролировать, своих детей, там, кто приходит. То есть уходит. при желании это еще можно апгрейдить, да, развить. Да, Были апгрейд, бы деньги, потом, как говорится. За ваши деньги любое желание, говорится. Но вот то, что социальная акция «Мы говорим всегда», она проводится ежегодно, чтобы уменьшить количество людей, которые, ну, самое население, которое может пострадать который человек работяга или бизнесмен какой-то средней руки, чтобы не получилось то, что он зарабатывает, у него это вынесут. Ну, по цене мы примерно поняли, что начинается сумма от 6 тысяч, еще около 2 тысяч в год обамплата получается. Ну, 180 теперь, гривен в месяц. Да, теперь да. по поводу эффективности. Насколько это эффективно, насколько это предотвращает, помогает предотвратить преступление, проникновение? «Умный жулик» обходит объекты, которые маркируются. Объект «Педохороны» написано. И там телефоны нашего колл-центра. Просто вот наклейка, которая да. висит, это уже сигнал для человека? Уже сигнал, да. «Профессиональные жулики». Испытывают это дело. Они, может быть, просто наклейка оказаться. Люди на ксероксе их делают, там, цепляют себе, чтобы как-то защитить. Они испытывают и проверяют, кто приедет. И третий момент, наверное. Наклейка это одно. То, что наряд приедет и задержит, это второе. Знаете, как вот сколько я работаю, всегда журналистам было интересно, вот как работают наряды. Mm. И вот ездили по двое суток в наряде. Говорит, так скучно. Вот приехали, а это ложная тревога. Там, тот забыл снять того, там окно открыто. А как, как на рыбалке, вот новичок пришел, ему э, фора Хочется сразу, сразу. Хочется да. сразу и побольше и поймать. Журналист, там один из телеканалов написал письмо, попросил также молодые журналисты, там такие Рианы. вот мы там будем сутками ездить с нарядом. Ну, поехали, они снарядом, и вот как новичками просто повезло. И когда они попали на Реал, э, проникновение в квартиру, это было вчера, сегодня. Значит, а потом говорят: а что ж нам э, показывать в эфир? Э, он бежал оператор за нарядом, когда они ну, У -у -у, приехали ловить. туда. Говорит, если мы будем все правильно, там будет только пи-пи-пи-пи. ну это только в кино, когда преступника задерживают, говорят, стойте, это полиция, поднимите руки, пожалуйста. А здесь же наряд не знает, а вдруг у него оружие, он будет стрелять в ответку. Там. <и>, И поэтому здесь получается при задержании много пи-пи-пи, получается вот такое, что нельзя в эфире. Вот они там что-то мудрят, но ну, чисто молодым повезло. Вот насколько часто происходят подобные случаи? Насколько часто приходится вашим сотрудникам задерживать злоумышленников, которые проникают в дома одесситов? Ну, это буднично у нас уже для того, чтобы... То, что проникают, пытаются проникнуть, это раз. А многие, испугавшись, убегают. Это уже приятно. Второе, то, что задерживается основная масса это не сильно профессиональные воры, не профессионалы, как мы называем, mm -hmm. те, которые уже отсидели по несколько ходок на этих делах, все. Но приятно, когда наши задерживают профессионалов, домушников. Вот это очень приятно тогда. Здесь побеждает, знаете, интеллект на интеллект, плюс профессионализм. И вот, когда ребята задерживали... В этом году еще профессионалов не было, так, полупрофессионалы. А когда профессионалов задерживали там, ну просто. Есть уже данные за этот год, сколько было успешных выездов ваших сотрудников? В этом году, но ну, у нас же, понимаете, не только квартиры, значит, на квартирах у нас было порядка, наверное, задержаний порядка восьми за два месяца, попыток проникновения, считайте, в два раза больше было. Значит, ну, особенно Новый год, вот эти yeah. праздники, там было много это дело. Но, кроме того, наряды выезжают и на объекты, на кнопки тревожного вызова, когда очень много идет задержаний. Это так называемые еще у нас кнопки в общественных местах. Да, yeah, so, вот об этом тоже. Да, когда мы... Э это согласие любого хозяйственника. Обычно это кафе круглосуточное или допозднее работающее. Когда человеку помочь, гражданину, они могут человек все оставляет кнопку вызова. Ну, обычно кафе там драки, не рассчитались, такое магазины там, это все. Нужна вызов полиции, чтобы она приехала, разобралась. И когда объясняют людям, что хозяйственнику, если, если человеку украли мобильный телефон, он не может никуда позвонить. Это очень часто мобильные телефоны уходят. Вместе с сумочкой, либо просто за мобильными охотятся. Мобильные сейчас не дешевые, все идут, разговаривают по телефонам. Выхватили, убежали. Вызвать полицию неоткуда больше. Хорошо, если окажется какой-то прохожий, поможет нам позвонить. Э -э на таких объектах, которые согласились, они нам платят за это деньги, за то, что мы выезжаем к ним, но они цепляют наклеечку терминно выклад полиции». Если бы и персонал инструктируется, если прибежит человек там расстроенный и говорит меня ограбили, там украли телефон, нажмите, пожалуйста, кнопочку, и мы их вот это маркируем, чтобы любой человек, зная свои маршруты, ну эти все кнопки вообще в местах, они прописаны у них на сайте по каждой области. Mm -hmm. И не про Днепропетровск, вошли на сайт наш, там Не Днепропетровске, где эти кнопки есть? Mm -hmm. Но ну, это на всякий случай, говорится. А в Одессе я всегда рекомендую людям, которые э, делают одни и те же маршруты в них днем. Утром они идут на работу, вечером идут в спортзал, либо в магазин куда-то. Знать, где именно по пути находятся они эти объекты. Они идут по пути, да? да, они все маркированные, и зная, куда ближе всего добираться. если такое случится, беда. Если это случается, вдруг человек прибежал, это кафе какое-то там, неважно, что это, там, офис, ему нажали кнопку, выезжает на ряд полиции охраны. Если это есть человек пострадавший, поднимаются все остальные наряды, наши наряды, наряды патрульной службы, ну и начинается по нашей методике отработка района. Чем быстрее человек вызвал полицию, неважно, нажал кнопку, либо позвонил на 102, mm -hmm. шансы увеличиваются в том, что поймает этого преступника по горячим следам э, от 40 до 80%. Вот это от времени зависит. Скажите, а какой норматив прибытия вашей группы на вызов по кнопке или по проникновению в жилище? Норматива как такового нету, потому что прибытие негайно. Наряд получает тревогу, где бы он ни находился, он исследует на этот объект. Среднее время прибытия по Одессе у нас до трех с половиной минут, это среднее время. Но ну, наряд может прибыть и через 30 секунд. Если от того, откуда тревога, где он находится. Наряды на месте не находятся. Они постоянно курсируют по городу. Когда у них нету тревог, они патрулируют улицы. Mm -hmm. Для того, чтобы ну, все машины, полицейские, сейчас включенными световыми огнями, чтобы человек видел, во-первых, это отпугивает этих мелких хулиганов. А, Во-вторых, человек может увидеть, что едет патрульная машина, патрульная полиция, охрана, любое другое, и обратиться к ним тоже. А насколько широко покрытие вообще по городу этими кнопками экстренного вызова? Как много таких объектов? Одесса после города Киева лидер. В городе Киеве таких кнопок больше всего. Ну и моста, штаб города. И всех остальных городов-миллионников. Одесса на втором месте. Mm -hmm. У нас в городе Одессе и в городах таких как Черноморск, белгороднестровск Измаил и Подильск, бывший Котовск, у нас 870 таких кнопок в общественных местах. То есть покрытие довольно обширное? Довольно обширное. Ну, понятно, если это частный сектор, там очень... Таких офисов нету, но очень многие уже... Мы сами с людьми проводим беседу, у человека охраняется у него дом, у него есть такая же тревожная кнопка, и соседи к нему обратились, вот, пожалуйста, у меня постоянно дома кто-то есть, повесьте на воротах, мне такую-то ременную У нас таких даже есть до 10 Угу. То есть есть такие ну, дружинники, как добровольцы. Уличные вот это вот объединяются, люди для самообороны или самозащиты, чтобы помочь друг другу. А, скажите, Одесса это в первую очередь морской туризм, скоро туристический сезон. Прибережная зона, насколько будет покрыта такими точками экстренного вызова, будут ли они устанавливаться там? Сезонные такие точки у нас каждый год э, вдоль побережья устанавливаются. Э, так сказать, торговые палатки, всякие там, харчевни временные, которые работают летом, и у них эти кнопки, они все являются кнопками в общественном месте. Летом их количество увеличивается до 70 еще. Ну, осенью их участь закрывается. Ну, Само собой, за ненадобностью. Да, да. Итак, я предлагаю нашим э, телезрителям напомнить еще раз о том, что проходит акция с 15 по 31 марта. Куда людям обращаться, если они захотели подключиться, подключить свою квартиру на сигнализацию, куда подавать документы? И какой перечень нужен документов? Никакого перечня документов не существует. Человек должен позвонить просто на телефон колл-центра. Это 050 22 -20, телефон любого оператора там впереди. 0800, Лайф, МТС, Киев, Набрать, либо зайти на наш сайт, либо на любом нашем автомобиле написаны эти все телефоны. Человек дает заявку на колл-центр. Э, с ним связываются в течение от часа до трех. Специалист с ним обсуждает, что ему надо. И потом, значит, ну понятно, что человек должен создать под охрану только свою квартиру. Мы обычно просим, чтобы это не мошенники в этом участвовали, которые снимают квартиру, а потом хозяева не могут у них забрать это дело. Либо прописка в этой квартире, либо документы на эту квартиру. И все, он с нами заключает договор, оплачивает смету, и мы выполняем все работы. Потом подписывается договор на наши обязательства и обязательства хозяйственника. И дальше охраняем. Спасибо большое, что провели этот вечер с нами, что рассказали нашим телезрителям о возможностях подключения к системе сигнализации. Надеюсь, многие одесситы воспользуются этой акцией, сделают свой дом еще более безопасным. Нашим телезрителям я напомню, что в гостях в студии был заместитель начальника управления полиции охраны Одесской области полковник полиции Шишименко Игорь Николаевич. А говорили мы на тему «Квартира под охраной. Роскошь или жесткая необходимость?» Помните, что ваш дом – это ваша крепость. И от того, насколько безопасна и надежно она защищена, тем будет крепче ваш сон. Выбирайте надежные средства защиты себя и ваших близких. И также не переключайтесь на мой канал. Ведь только у нас самое актуальное и интересное.